Добрый день, уважаемые зрители! Рада приветствовать вас на своем канале Зоя Анапа. И сегодня снова 12 сентября. Почему снова? Ну, потому что вчера я... Да, можно почитать комментарии под вчерашним видео или послушать его. У меня и вчера было 12, но я уже говорила, что меня тут накрыл жестокий вирус. И после трехдневной марафона с температурой я выпала немножко из календаря. Ну ничего, я думаю, это простительно. Сегодня замечательная погода. Вообще не скажешь, что вчера здесь было серо, мрачно, пусто. Вообще небо и земля просто. Снова много людей на набережной. И на пляжах тоже сегодня люди. И это море синее. Не передать, какого оно сегодня синего цвета. Купается, правда, ну вот в этом районе совсем немного людей. С чем это связано, я не знаю, но единично. Может быть, прохладная вода, может быть, из-за того, что здесь грязно, потому что там ближе к качелям, я думаю, видно, все-таки в море людей побольше. Кстати, отсюда сверху видно, сейчас в другом месте покажу, что вода стала наконец-то прозрачной. И здесь, потому что еще буквально пару недель назад она была просто, не просто мутная, сложно даже подобрать слово, желто-серая какая-то. Но вообще я сегодня иду не на море. На море я была вчера, и постараюсь сходить завтра. Я хочу сходить на Малую бухту, но сегодня тяги у меня, может быть, не хватит, потому что эта зараза снова поднялась. Это я температуре, но уже, по крайней мере, не в таких масштабах, и мне полегче. Я хочу вам рассказать о санатории Кубань. Его знают многие, даже те, кто в нем не отдыхал, потому что он расположен в таком примечательном месте, около набережной, вот буквально в 10 шагах от Алых Парусов. И вообще давно славится своим, так скажем, мягко говоря, некачественным сервисом и прочее, и прочее. Много слухов вокруг него, но началось все-таки серьезное противостояние, видимо, потому что директор отстранен сейчас от должности и, если верить официальной информации, мог покинуть пределы России. Чтобы ничего не домысливать, я сейчас как раз буду идти мимо санатория, сниму его с разных сторон, чтобы вы понимали, о чем речь, и процитирую ту информацию, которая есть в соцсетях. А зачем младенца над мусоркой фотографировать? Это какой-то новый тренд. Типа мы думаем, выкидывать его или нет. Это фишка, наверное. Кстати, вот снова толпа тут собирается около этой штуки. И все так называют эта штука. Вообще называется видео 360. Я в Инстаграм размещала, как это работает. Но могу вам и здесь показать. Может быть, единственное, придется отключить звук, потому что, ну, песни, авторские права там.
это слово. Хорошо, кто дальше? Дмитрий тоже создает настроение окружающим. У него, кстати, подтанцовка с некоторых пор есть. Не пойму, интересно, это реклама или антиреклама? Я не слышу вас. Надо похлопать, наверное. One, two, раз, два, три. Дорогие друзья, мы начинаем наш сегодняшний драм-кавер вечер. Самый... В общем, набережная гудит. Если сейчас в Анапе, то какой просто. Смех и грех.